Ну, в Сумской области мы потихоньку отходим, мы что это афера Сырского надо менять, это даже не... Мне ничего не личного сырского. Вот я увижу его, обниму поцелую, приглашу борщом на кормлю. Ну, он не тянет умом. Он это нападать, нападать, это вот, знаете, как будто заберите у дедушки пульт. Дедушка, прекратите клацать этот телевизор. На... <кх> ну что он там на такого? Как таковой линии обороны по границе на территории Украины нет, они бегают напротив Сум, напротив Суча, по нашей территории. Но он куда-то там полез и нам тылы подрезают. По тем возможностям, которые у нас есть, по ресурсам, по тыловому обеспечению, по возможностям людским нам прописана только оборона. Все. Ну где-то подрезать как сейчас турецкие какие-то фланги это ок. Но ну, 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 бегать по 70 километров куда-то вперед, это идиотизм. Чем больше мы будем растягиваться, тем быстрее мы проиграем. Вот то Дропатова надо назначить на все, на ставку на все. Он на Волчанске себя адекватно показал, он себя показал на Покровске адекватно. Все, вот есть кандидат. Самородок. Ну, по поводу выхода из Курской области, я сразу говорю, я же на своем стою и буду стоять. Когда все аплодируют, когда все экзальтированные девочки орут, ой, как круто, когда все Кратевичи пишут, а оказывается, так можно было. Да надо мозги свои включать. Ты начальник НШ 12-го НГУ, 11 лет, и ты не научился соображать. Сырского надо убирать, ставить Дропатова, потому что Сырский доведет до, ну, до ручки армии Украины. У нас и так огромная территория, у нас зона ответственности огромная. Я хочу спросить у Сырского, где ваша ФС в Сумской области? Вы бегали в Курску, где наша ФС? Почему они на вот этот клин вознесут железу спокойно, там ничего нет? Убирать его надо, чем быстрее Зеленский включит свои мозги. Да, Зеленскому нравится, что Сырский поднимает телефон. Да, пан президент там, ну, умеет, умеет. <coughs> Нет, это не главное. Надо посмотреть, как воюют. Как воюют тропаты и как воюют Сырские. Сырские это Буденный. Сталин обожал Будённого. и Ворошилова. Но он после финской операции сказал, все, отойдите в сторону, вы мне тошните. Вы оба два идиоты. Все. Шашки на Шашкинагау. У нього ж фамилия убуденного була. Повсідневний. буденний, пуденный. А от Рапатова фамілія, це коли він заставляє противника драпати. Ось вот так. Понятно, да? Эти мологи. Мы должны жопа к жопке, компактно. Сделать ФС. Выработать доктрину обороны. Нагнуть всех мэров и военной администрации и Налоги кто будет платить, если каждый день мы будем терять всякие промышленные базы. Люди отсюда сбегут просто как бизоны с этой территории. Кинченни. А по, Вот Буханка наехала и, э, наехал, и наступил на мину. Идут закрепрайоны мы уже отошли на километров 20 в ГУ. а мины работают за вас. Ставьте их побольше. У нас нет, у нас у Зеленского провалена программа государственная по противопехотным минам. Ее нет. Уже ТУСК, уже вся Прибалтика вышла из, из Конвенции по нераспространению и применению кассетных боеприпасов и мин противопехотных. Один Сибиха не телится, ходит возле Ермака, там заднюю судишь. Мы с 80-кой там все нормально держали. Но из-за того, что Зырский направил пять бригад новых, это я уже от себя дополню, не новых, а матерых бригад, направил в Гурскую область. У нас здесь самое ключевое направление Запорожское, Днепропетровское, было Галину. И он туда начал бросать 153, 154, 157 бригады, 155. Они сырые, они понятно, что разбегались. и мы на Красногоровке стоим нормально, россияне даже не взлетают. Но из-за того, что молодые бригады бросили фланги, нам надо было сразу откатываться на 20 километров. И мы одним хапком теряем и Красногоровку, и Селидово. Как это работает? Это все вопросы к Сырскому. Сырского за Курскую операцию надо выгнать. Пока мы бегали по Курской области и отрядили туда 5 сильных бригад, мы провалили полностью Донецкую область. И сейчас под угрозой и Запорожье, и Левобережье <соспорожье> Днепропетровщина. И ФС -а в суммах нету. <соспорожье> вот я хочу сказать, вот нас гуляли там съемки, когда бомбили Приднепровскую ТЭЦ Искандерами. Это было 5 утра. И сколько в Днепре на набережной, на балконах в это время стояло людей и снимали на видео это. Это нужно понимать, среди кого мы живем. И какие у них там эмоции были, когда попадали по Днепровской ГЭС. Там не было отчаяния, слез. А потому что от нашего города Бужанские в Верховной Раде. Им зачем? Им зачем из за РПК? Им надо елочки. В Днепре эту ветку роют там уже, я был маленький, помню были эти шахты на Карла Марса. Я уже дед, в прямом переносном смысле слова, внуки есть. И то же самое, что-то там роют, бабки моют, ЗРПК нет. А в Китае, если город 3 миллиона, они сразу делают 7-8 веток. Вот как у нас вот этот мост в Киеве, что строят, там на нем клипы снимают. Куда нам до цього Китая? Это ж вообще, <laughs> какая, какой южмаш, какие ракеты? Мы вот то, что научились, это китайским дронам привязывать бомбу. Все. В принципе, обезьянищий труд. Если бы не Китай, мы бы эту войну уже давно проиграли. <laughs> это наш главный помощник. <laughs> не Хаймарс которые я продвигал, а и в У нас в Украине раньше было модно, у меня секция бокса была 25 СПТУ, я трудовых резервов боксировал. А рядом была станция юного техника на соцгороде, возле стекляшки. И там они делали модельки самолетов. Но у нас к этому есть хист. Не все Стивы, стивы Возненки уехали в США. Была полемика по танкам. Нам там вроде бы Австралия хочет передать 49 танков Абрамсов. Эти Абрамсы, они себя никак не плохо показали. В нашей грязюке, в наших этих ярах у нас постоянно влажная почва. Осадков много. 63 тонны на реактивном топливе М1, но бензине. Они никакие просто. Они не нужны. Наше Министерство обороны, бронетанковая служба, должна настаивать на БТРах, типа страйкера, но с девайсами. Есть БТРы-страйкеры без ничего, это как Резников покупал, но он тогда был неопытный. А есть страйкеры, в которых стоит бушмастер, пушка хорошая, олс нормальная, радары Леонардо. Справа висят 4 стингера, а слева висят 2 хеллфайера. Нам вот такие нужны БТРы. И можно перевозить десант. Абрамсы нам не нужны. Танк себя дискредитировал на этой войне. Он морально устарел. Даже танки за 30 миллионов Абрамс-Х, они не боеспособные. Вот эти, они ставили долго, это там тип турды тонну весит. Трофи. Они боролись с турами, а появились и в ПВ. Не добьешь и в ПВ, добьешь скидом его. Не добьешь скидом, поставишь магнитные мины. Отобьется гусянка, он станет его добьют стояче. Способов убить танк миллион. Вкладывать деньги в танк не вижу никакой смысла. Танки научились сейчас стрелять умными снарядами на траекторию 10 километров. Ну, э, Ну, типа вот этими по наведению. Но FPV намного выгоднее по такой работе, чем танк. Дорогая игрушка, она не оправдывает себя никак. Брать оружие на тебе, Боже, что мне не гоже, ну, мы сейчас так воюем. Вот нам ударит кто-то зенитку С-70, мы ее берем. Но от какой от нее толк,